Настраивались на игру плей-офф с желанием, с максимальной самодачей. Хотелось сыграть хорошо, вроде изучили соперника и были готовы к их комбинациям. Ну, в общем так впечатление хорошая игра, ровная игра. Надеюсь, понравилось болельщикам. Э, так нужно, не знаю, э, сегодня немного, как мне кажется, э, э, ну вообще, в общем, сыграли хорошо, все, все забили, так, э, если, в общем, не знаю, тренер будет решать, что исправить, что улучшить. Спасибо. Хорошая получилась игра, действительно начальный финал и Плохо мы начали игру, немного был мандраж, какой-то, как показалось, такая немного нервозность. Дали выиграть химику первую четверть, но проявили характер и вернулись в игру, и вся игра потом сложилась такая вся на нервах, и борьба за каждый мяч, за каждый отскок, за каждое очко. И в концовке мы все-таки сегодня повезло, повезло больше химику. Нам проиграли мы последний подбор. Такой спорный момент. Я, я не знаю, мне, мне, показалось, что был толчок, толчок в спину. И после этого мы проиграли подбор. Вместо того, чтобы пойти два фала туда пробить. Это мое мнение. Не знаю, надо посмотреть повтор. Ну, химик, химик дожал концовку, дотерпели. Молодцы. Увидимся в Харькове. Там будем, будем стараться вернуться в Южное, сдаваться мы не собираемся. Собираемся увидеть вас еще раз. Спасибо за атмосферу, за такую борьбу. Действительно, игры. Начало плей-офф такое, как ожидалось. Да, очень интересно. Спасибо. И спасибо зрителей. Сегодня было больше, чем в регулярном чемпионате. Спасибо, зрители хорошо поддерживали. Это чувствовалось. Я надеюсь, что 2 апреля их будет еще больше. Я, я очень хочу, я очень хочу, и мы все хотим вернуться сюда, это плей-офф, и мы не хотим просто так сдаваться. Хотя мы играем лучше на выезде, чем дома, почему-то так. Посмотрим, как будет. Если вопросов нет, благодарим вас. Тренер, расскажите, что по Грэму? Почему так мало сыграл сегодня? Ну, он сразу получил два фола, мне пришлось его убрать, потом он вышел и получил третий фол, поэтому мы его берегли и э, до конца считайте, что мы его доберегли, он последний фол получил только за пять секунд до конца. То есть, только, только в этом проблема и э, когда он получил два фола и сел на скамейку, естественно, немного его настроение такое оно упало, он хотел играть и перебор фолов, скажем так, чуть-чуть испортил его игру настроил его на игру но тем не менее он э, справился со своими задачами имея три фала он э, справился вторую половину с Джонсом, что в первой половине мы, мы не справились мы чуть перестроили защиту а во второй половине с ним более-менее более -менее справились да. спасибо большое um, not really any We all, we, we knew that this was a good team, um, we came out and did what we had to do in the first half, um, we executed what we needed to do, our game plan, um, and basketball is a game of runs, we go back and forth, but we ended up with the win. Uh, the plan Это получалось в первой половине, но не получалось все во второй, и им нужно было потом уже переламливать ход матча. За счет чего удалось э, все-таки сдержать соперника и добиться победы? Uh, what was the main reason to break the game? Uh, just, just getting stops uh, when needed. And we, we, we did that, we got a few stops. Today. Uh, came back, scored, Uh, Игроки говорит о том, что они делали остановки тогда, когда это было нужно по игре, и просто собирались на конкретные рывки и отвечали сопернику. Не, ну, в первую очередь спасибо за поздравления. Очень хорошая игра была, я думаю, для зрителей очень интересно был по накалу. Мы отлично начали, да, и как сказал Сиджей, Харьков хорошая команда, и если мы посмотрим как они закончили сейчас регулярный сезон, да, обыграли две хорошие команды на выезде, пускай там и по очков, но тем не менее и сколько игр они еще в сезоне а, проигрывали там да, в концовках. Хорошая команда, очень хорошие американские исполнители, вот, поэтому мы готовились да безусловно к очень серьезной игре и в первой половине, первой четверти, скажем так, мы четко соблюдали, да, дисциплинированно то, о чем мы договаривались. Потом, безусловно, Харьков где-то и адаптировался, и мы немножко перестали где-то это соблюдать, где-то перестало, может быть, получаться. Вот. И во второй половине, когда начали проигрывать, просто потихоньку, шаг за шагом, как сказал СиДжей, э, да, я всегда ребятам говорю о том, что без защиты не можешь выиграть, то есть нужно остановить, остановить какие-то нападения, не дать им легкие очки из транзиции, да, или глупые какие-то помощи, какие-то бэкдоры, которые мы просто на фокусе потеряли игроков, и они это забили, -э, сконцентрировались, сфокусировались, и буквально за две минуты, даже, по-моему, чуть меньше, мы догнали 66-66, да, то есть уже был счет, там, ликвидировали этот хендикап, да, потому что стояли на правилах, каждый был внимательный не потерял просто своего игрока и понимал, с кем он играет в защите, да, и Ромер там или это Грэм, то есть очень важный момент, да, тоже. Поэтому рад, что выиграли, да, и сейчас нужно проанализировать и э, готовиться к следующей игре игра в Харькове будет тяжелее психологически, физически, или же с каждой игрой вам будет легче читать соперника? Нет, ну, знаете как, тут читать уже соперника, в принципе, нечего, потому что мы много с ними и так играли в этом году, плюс кубковые еще игры, поэтому достаточно хорошо уже друг друга знаем и выучили, знаем, как бы, сильные и слабые стороны друг друга. Тут очень важный момент, это эмоции, да, эмоционально, и, опять же, чтобы подойти к этой игре с очень хорошей энергией. Безусловно, Харьков будет играть дома, это их не домашняя площадка, и, безусловно, будет нелегко. Не вот. Но самый важный момент – это всегда, то, что я говорю, это придерживаться правил, быть дисциплинированным и э, четко выполнять то, о чем мы договорились.